Всем привет, и с вами снова я. Ну а этот видеоролик будет о том, что будет, если соляру добавить в костер. Сначала мы должны нарубить дрова для костра, чтобы его разжечь. Сейчас я их нарублю, и мы пойдем разжигать костер. Я решил, что костер будем поджигать газовой горелкой, но газовой горелкой я пользуюсь только второй раз, поэтому если будут какие-то ошибки в использовании, то поправьте меня в комментариях. Ну а также в этом видеоролике я вам расскажу про один канал, который снимает очень крутые видео по World of Tanks. Но сейчас послушайте эти звуки газовой горелки. Ну а после того, как разожгли костер, мы переходим к основной сути видеоролика. Выключаем газовую горелку, и сейчас вы можете увидеть, какой у нас костер. Кстати, у нас в этот день была очень хорошая погода. Кстати, сейчас вы увидите один прикол, который у нас произошел. Но сейчас нам надо нарубить дров, потому что костер стал потухать. И, кстати, послушайте звук топора. Вот мы подкладываем дровишки, ну а теперь, так как он потух, заново разжигаем его горелкой. Вот такой вот костер у нас получился, но он только начал гореть, поэтому он сейчас разгорится еще сильнее. Вот он начал разгораться, и постепенно подкладываем дрова. Ну а в этом видеоролике я бы вам хотел порекомендовать канал Искра 15, который снимает видео по World of Tanks. Ну а сейчас мы переходим к основной сути эксперимента, что будет, если вылить соляру в костер. Так как соляра горючее средство, она очень хорошо воспламеняется. Вот вы можете увидеть как. Но еще лучше воспламеняться, чем соляра, это бензин. Но если хотите про это видеоролик, пишите в комментариях, и я сниму его для вас. Ну а сейчас ливанем соляру побольше. Вот это да, офигеть, какой огонь. Пламя очень большое, где-то полметра высотой. Но так как я чуть промазал, горит рядом с костром. Ну и конечно же, так как костер разгорелся, мы подкидываем в него дрова. Ну а на этом наш эксперимент подходит к концу. Если хотите больше таких роликов, пишите в комментариях. Ну а также попрошу оформить подписочку, чтобы не пропускать мои новые видеоролики.